Всем доброго дня, всем здрасте. Показываю я вам, значит, два таких гнезда. В одном утиные и 3 куриных яичка, а во втором куриные. Так я расскажу, значит, по порядку. Супруга Деда Мороза решила вывести еще раз выводок и устроилась, спряталась, снесла мне вон столько яиц и села. Где-то недели, наверное, не было, пока она там думала, гуляла, но она не сходила с гнезда. Потом начал ее тягать муж, Дед Мороз, в одну сторону, в другую сторону утята. У нее уже есть выводок. И почему-то она решила, что легче всего бросить эти яйца. То есть она просто-напросто встала и пошла. Я за ней гонялась. Смотрю, ее вот это вот гнездо абсолютно не интересует. Хорошо, у меня квочки 2 сидели. И было под кого, значит, подложить. Чтобы не пропали. Я вижу, что там есть утята, поэтому мне жалко было. И подсунула их под курочку. Подложила также 3, вон, видите, куриных. Тоже, чтобы курочка тоже у меня походила мамочкой. Она в этом году первый раз села на яйцо, а утят я заберу. Вот, будет водить этих 3, если вылупится. Вот, во втором ящике сидит у меня полукровка бойцовская. Тоже также она вывела мне в этом году цыплят. Проходила с ними где-то 1,5 месяца. И снова ей захотелось стать тоже мамочкой. Но у них, у бойцовых это прям в крови. Они за лето, мне кажется, если дать им волю, могут вывести не раз цыплят. Поэтому вот так вот. Переместила я эти гнезда вот с того ящика сюда, потому что это место мне нужно освободить. Мы покупаем сено вот на зиму. И поэтому вот это вот все лишний хлам, что здесь стоит, я все спрятала, потому что тут крыша, не капает, ничего, все сухо. И вот сегодня мне нужно это все выносить. Сено мы покупали прямо с поля. Очень хорошее, а запах какой тут стоит, вы не представляете. Вот. Сколько успеем, сколько нужно будет. Я, если честно, не знаю. Привозят мне их, закидывают через забор, а я потихонечку перетаскиваю. Никто меня об этом не просит. Ну, просто так сидеть и все это видеть тоже нет терпения. Вот. И козочкам, и всем оно нужно. Сено такое прям вообще зеленое, вы видите. Глаз радует. Вот такие вот сегодня дела. Также у меня тут стоит и станок для дойки козочки. Он самодельный, но он очень удачный. Мне лично он очень понравился. Он без выкрутасов, чисто такой. Я вам его показывала. Вот. А вот эти вот 2 пачки, я их не дотащила. Развязались они, отвязались вот эти вот веревочки от них в разные стороны, наверное, когда перекидывали, как-то они неудачно приземлились. С удовольствием лопают, значит, сено все, чему я очень рада. Тут 38 пачек, их привезли сегодня с утра, поехали за ними где-то 4:30 утра. Пока не было солнышка, было прохладненько, не было движения, и можно было легко поехать и привезти. Вот мне их перекинули через забор. Видите, тяжелые они пачки. По цене скажу, значит, по цене одна пачка вышла 70 рублей. Вот. Это потому что мы купили у родственника, поэтому у нас там скидка. А так, если с поля 100 рублей, и вот можно и поторговаться, взять за 90. Смотрите, горы. Я вам показываю горы, ребята, вы видите?
Ой, красота какая. Вот стою, смотрю на это сено. Козочки мои рвутся к нему. Я их уже угостила, им понравилось. Правда, не стала я вот эти вот пачки развязывать, потому что они такие целые, хорошие. А с того раза, с первого закупа решила им, значит, дать, положить сено. Вот у меня сеточка была, она сделана для цыплят. А сейчас, видите, они скакали, козы мои, по этой сетке, и они ее прям прогнули. Ну, что удобно. Я туда могу наложить сено, и они спокойненько кушают, и через края вот этого ящика не перекидывают. А мои вот как раз, видите, как они ходят беспокойно. Ну, представляете, лежит сено, они там с ума сходят, они, значит, уже готовы перелезть через вот эту сеточку. При желании спокойно они перепрыгивают. И она их не держит. Не может она удержать вот эта вот сеточка. Вот, макука моя обижает ягненка. Ягненок не сдается. Увиливает он. Хитрый. Если с двух сторон вот эти вот две сестрички его не атакуют, то от одной он может сбежать. Остатки корма после них подъедают мои цыплята, курочки. Тоже перелетают через эту сеточку легко. Но пусть они чем голуби. Вот. Моя ромашка орет, орет. Вот. Кушает, орет, лежит, орет. Одним словом, ужас какой. Показываю вам свою тачку, машина моя рабочая. Могу туда положить 4 пачки, 3 пачки. Если полегче, то и 5. Ввожу сено я, значит, на ней. Зангуч у меня привязан, но невозможно, потому что он мешает. Отсюда всех цыплят и курочек я погнала туда, на ту часть, чтобы они мне не мешались под ногами. Но все-таки вы видите, какая-то часть из них все-таки перелетела. Тут невозможно их проконтролировать. Птица это такое, я не знаю, мясо вкусное, но год они растут. Макуки моя, девочка моя. Ей все интересно. Она у меня очень любознательная, очень такая ласковая. Смотрите, какие у нее сережки красивые. Красивые. Худенькая, никак не поправится. И никак не огуляются они у меня почему-то. Вот моя Аська Нефертити. А вот мой Борошка. Борошка смотрит на своих девочек. Приглядывает за ними, но не контролирует.